Уже в ближайшую субботу, 21 августа, на территории Большой Поляны, усадьбы и парка в деревне Захарово состоится ежегодный литературно-музыкальный фестиваль под открытым небом «Традиция». В программе спектакли, концерты, творческие встречи, хороводы и поэтические чтения. Весь день в парке будет звучать музыка. В его уголках и на зеленых полянах развернутся игры и мастер-классы. Гостей ждут ярмарка и лавки с традиционной домашней едой. Ожидается участие в празднике известных артистов. Вход свободный.